Сильный ветер обрушился на провинцию Цзинсу на востоке Китая. По данным администрации города Наньтун, в результате погибли 11 человек, еще 100 пострадали. В некоторых районах порывы ветра достигали 45 метров в секунду. Нарушилась работа местных линий электропередачи, разрушились несколько строений, оказались повреждены автомобили. По данным властей, в районе бедствия оказались около 3000 человек, их эвакуировали. Местные жители опубликовали жуткие кадры произошедшего. На них можно увидеть летящие объекты, а также самолет, который странно крутится.大树刮倒了，前面那个汽车啊，你看到没有？白色的汽车都刮倒了。